И если вы сейчас в этой песне услышите фонограмму или что-то такое, не обращайте на это внимания. Главное, что я спрою суть песни. Прислушайтесь. Это не будет веселой песни. Я просто вспомнил то время, когда были вместе. Это целая жизнь, вся история в куплете. Это теперь мы старше, а там мы еще дети. Помни, я твой брат, ты позвони мне, если что пойдет не так. Ты верни меня, а я буду молиться Богу за твое счастье и за новую дорогу. Я бы назвал дочку именем твоим. Давай с тобой снова поговорим. Ты сам ответь, давай с тобой обсудим. Ты вместе, ты мы сами, я люблю тебя. Так интересно, смотри, радуйся, ты белый парень.